Привет. Про упражнение с тренинга и откровение с него. Мне нужно было пригласить людей на свой концерт без слов. На все про все 2 минуты. Первый раз я как будто бы почти ничего не делал, то есть из 2 минут проявлений на 15-30 секунд. Все остальное время я молчал, просто слушал окружающих, как им неинтересно в моей интерпретации. Потому что, когда я молчу, люди начинают заниматься своими делами. Интересно, кстати, то есть интересно то, что я сейчас проговариваю, это какие-то такие микрозамечания, потому что я вижу, я считываю информацию, но пока вся эта информация у меня не переосмыслена, ее и не применить. Когда я хотя бы просто сделаю себе какие-то заметки, я смогу с ней что-то сделать. Так. Надо расслабиться. Я в общем, да, сделал какие-то движения. У меня, как на мой взгляд, ничего не получилось, хотя отклик был, мной интересовались, поспрашивали: что я акробат, я что вот это. А я, суть в чем, я даже отдергивал этих людей, нет, это уже было после упражнения меня спрашивали, хотя в момент упражнения меня тоже могли о чем-то спрашивать, я просто мог этого не замечать, потому что был сконцентрирован на себе, а не на окружающих, как надо было бы это сделать, то есть фокус с себя. Контролировать себя, локус контроля, контролировать себя, а фокус на других людях, с себя. На том, как они реагируют на мои проявления. И просто эту мысль мне нужно вынести, и даже из этого видео мне нужно это вынести и пронести через года своей жизни, потому что это супер важно. Даже если я одно это запомню, уже будет круто. Запомню. Ужасный жест. В смысле, для слова запомню. Так. Да, то есть я как-то так отнекивался, тоже как-то, наверное, хотел послушать, что там тренера говорят, или могут сказать, и вообще, то есть меня больше интересовало то, что я не справился, нежели чем то, что мне говорили люди с действительно интересом. И мне сейчас страшно, стыдно, потому что, скорее всего, эти люди посмотрят это видео, и, то есть в моей голове сейчас, они посмотрят и услышат, что я ими не интересовался в этот момент, и все, не будут они со мной дружить. То есть какое-то такое детское. А на самом деле, как часто встречается, то есть это один из возможных вариантов. То, что очень много людей может сказать: у меня такая же штука, тоже не замечаю, тоже боюсь. И есть вообще другой супер прием, супер выход. Это просто спросить напрямую, до чего я достаточно редко дохожу. Но дохожу. Сейчас после тренерской, скорее всего, буду делать это чаще, потому что я сам себе прописал такой пункт в плане, что спрашивать у людей, когда я что-то думаю, ребят, я сейчас не интересен, да, нет. И просто понимать действительную окружающую реальность, а не выдуманную в своей голове. Что еще?
Да, второй момент. Да, то есть, короче, опять-таки я могу просто выдумывать то, что они мне скажут. Но надо не выдумывать и, может быть, даже просто остановить себя на моменте продумывания. А мне-то хочется додумать, что они скажут, типа, да, Саш, мы, вот, типа, все нормально, ну, типа, мы тебя любим и таким, когда ты даже считаешь нас неинтересными. Вот. Сейчас сказал еще хуже, по-моему, мне кажется, что сам себя закатывал. Вот. Вот. Второй момент – это про... Кстати, сам себя закопал после того, как не остановил собственные мысли, которые вроде как бы правильные. То есть есть же правильный вектор, и можно от него отклоняться. И тогда, на мой взгляд, будет фигово. Второй раз я делал упражнение и... Ну, я не пригласил. Да, то есть я делал всего минуту. Отклик был намного качественней. То есть кто-то там хлопал, топал. То есть я ж барабанщик. Вот, я барабанил. Кто-то сказал «Ого». То есть, видимо, впечатлило, как я барабаню, а я такой, ну, надо пытаться не в ее слишком сильно, чтобы вот люди могли повторить за мной. Но хочется сделать что-то отличное от. То есть я делал что-то. Вот. И не надо готовиться мне, то есть вот я прям сидел, пока кто-то другой там выходил, я такой тихонечко та-та-та, пам-пам, та-та-та, пам, та-та-та-та-та, та-та-та-та, пам-пам, что-нибудь такое. На самом деле нужно просто выйти, ну вот, подумал мысль, вот можно вот так вот сделать, просто и вот просто вышел. Не получилось, вышел еще раз. То есть за то время, пока я вот сижу и думаю, я мог бы уже 5 раз сделать какие-то действия и получить какой-то результат. Какие-то действия, какой-то результат. Сравнить, что за действие, что за результат, нравится мне или не нравится, и там, продолжать в том же ключе или искать что-то следующее. Вот. Намерение равно результат. Вот, и я наконец-таки начал понимать вообще всю глубину того, что говорят, и это не просто типа там намерение опоздать, вот значит результат опоздать. Нет, оказывается, все не так. Оказывается, намерение просто это шкала, и результаты получаются разные. Вот. В одном и том же намерении. У разных людей разные результаты. Еще хочется сказать про... Я уже теряю энергию. Да, и ладно.